шел по улицам Бог, слушал мысли прохожих, и невидимым сердце кольнуло иглой. Каждый третий твердил: «Ну за что мне все, Боже? Не хочу я так жить», — думал каждый второй. С интересом прислушался к мыслям мужчины. Прицепилась к бедняге тоска, словно спрут. У него накануне украли машину. Хорошо, что не жизнь, а машину найдут. Улыбнулся Создатель едва уловимо и взглянул на красавицу с рыжей косой. А ее перед свадьбою бросил любимый, променяв на свободу семью и кольцо. Хорошо, что сейчас верным мужем не стал бы. Он от больших страданий тебя уберег. Он всегда таким будет, красивым, но слабым. Разве этого хочешь? — спросил ее Бог. Но никто не услышал его откровений. Только ропот и стон с переходом на крик. Если поняли люди, всему свое время. Научились бы жить и ценить каждый миг. Каждый день был бы новым открытием счастья, и желание жить никогда б не прошло. Если поняли люди хотя бы отчасти, в каждом плохо всегда есть свое хорошо.